Я продолжаю писать карту дня на 5 октября. Это у нас среда, и мы смотрим следующие 6 знаков зодиака. От весов до рыбок. Если вы зашли на видео, а вам нужны первые 6 знаков зодиака, это у нас Овен, Телец, Близнецы, Рак, Лев, Дева, тогда вам нужно другое видео, не это. Нужна первая часть. Ссылочку для вас я оставляю под видео в описании, то есть чтобы вы нашли быстрее. Или еще как вариант, вы можете оставить под этим видео в комментарии запрос. Пишите, мне нужна ссылка на первую часть. И я вам тогда пришлю. А мы смотрим дальше. Весы. 5 октября. Среда. События дня. Ссора, смотрите, выпадает метла. Да, то есть какая-то небольшая ссора может быть. И очень сильное расстройство, разочарование, глубокая печаль. То есть вот эта ссора вас очень сильно расстроит. Хотя она вроде как не такая, знаете, несерьезная. Это не мечи. Победа. Может еще в этот день быть. Но это больше связано с работой, с делами. Любовь. В личной жизни все хорошо. То есть эта ссора явно не с, да, вот не с любимым человеком. Колебания, сомнения, выбор. Ваши любимые колебания, да, когда нужно выбирать. Поездку нельзя. Скользкое дело. Обман. Махинация какая-то. Верность, гармоничные отношения в паре. То есть, видите, показывает, что в личной жизни точно все будет прекрасно. Приглашение. Ключик. Тоже очень хорошо. Ключ показывает возможности. Прибыль. Смотрите, сколько у вас много событий. Прям вообще очень много. Так, так и так. Здесь нет. Значит, получается у вас в этот день точно все хорошо в личной жизни, показывает любовь, да, то есть и верность. Возможно, будет знакомство, если нет второй половинки. Дальше показывает, у вас будет какая-то победа, результат, и будет прибыль, поступления финансовые, возможности, ключик, да, то есть тоже все хорошо в делах, в работе показывает. Может быть какое-то колебание, сомнение, опять же, да, то есть появляется возможность, и вы вот весы, да, то есть показывает, не знаете, делать, не делать, соглашаться, не соглашаться, да, то есть есть колебания. Ну, тут вот надо, не знаю, хорошо подумать. Дальше может быть ссора, которая вас очень сильно расстроит в этот день. Что это будет, сложно сказать, но это точно будет не в личной жизни, да, то есть не с любимым человеком. И еще у вас будет куда-то приглашение, вас позовут. Опять же, это может быть вот этот ключ, да, то есть приглашение, возможность. И минус у вас выпадает рыба, скользкое дело. Поэтому здесь, смотрите, здесь надо быть очень осторожными. Возможно, вот это, да, предложение какое-то или приглашение, это какой-то обман. Поэтому, да, вам нужно будет однозначно, очень внимательно к этому будет нестись. Проверить, перезвонить, уточнить, да, то есть, не знаю, проконтролировать. 10 раз проверить перед тем, как соглашаться. Потому что здесь может показаться, что это какие-то прям, да, шикарные возможности, но, скорее всего, это какой-то обман. Вас могут обмануть в итоге. Поэтому тут у вас, знаете, такие противоречивые, да, получается, события. С одной стороны, ключ показывает, да, что идут возможности, а с другой стороны выпадает рыба, мне говорят, это может быть обманом. Да, то есть, ну, на всякий случай, чтобы не упустить возможность, да, ну, можно было бы от всего отказываться в этот день, но карта говорит, что вдруг ты пропустишь что-то хорошее, да, то есть лучше перепроверь 10 раз, и вот перед тем, как соглашаться, да, или отказываться, с кем-то проконсультируйтесь, может быть, по этому поводу. Так что вот такой у вас день.
очень много событий и такие вот много хороших может быть. Флаг, ключ. Но есть и минус. Благодарю вас за внимание и перехожу я дальше к скорпионам. Так, скорпионы. Пятое октября. Среда. События для скорпиончиков. Покажите мне. Новость. Сразу же первое событие. Получение информации. Скорее всего, в электронном виде придет. Интимная связь. Может быть в среду. Книгу нельзя. Неприятность показывает, может быть, какая-то. Венок нельзя. Победа. Я так понимаю, победа над неприятностью. Удача. Ну, видите, победа почему? Потому что удача сопутствует, да, поэтому, да, даже если неприятности появляются, то все равно они как-то вот разрешаются, возможно, даже в вашу пользу, плюсом. Да, решение вопросов, решение дел каких-то. Змея. Змея – это человек, встреча, да, со змеей. Чаще всего показывает человека со злым языком, да, который может как-то ужалить, обидеть, но иногда проигрывается как просто человек по году рождения змея. Например, связан с медициной тоже может быть, может так проигрываться. Угу, здесь нет. Получается, смотрите, в этот день приходит какая-то информация, новость. Дальше интимная связь может быть. Происходит неприятность, как по вашей вине, не по вашей, не могу сказать, эта колода не показывает. Да, в другой колоде это можно посмотреть. Здесь карта говорит, будьте осторожны, может быть, удастся избежать. Но даже если она и произойдет, благодаря удаче, которая в этот день будет вам сопутствовать, да, вы все равно вот как-то ее разрешите, да, победа показывает. Выйдите победителем, решите вопрос, да, то есть поэтому не переживайте, даже если что-то и произойдет. Ну, а если ничего не произойдет, то показывает, да, что у вас могут быть решения вопросов в среду, каких-то дел и вот какие-то победы. И змея. Змея еще может показывать конкурента, соперника, да, то есть если у вас, например, какие-то соревнования с кем-то, да, в этот день, вы с кем-то силами меряетесь, то вот показывает, что победа будет за вами. Да, то есть эту змейку оставите где-то за спиной. Но опять же, да, вот не последнюю роль здесь сыграет удача. Тут даже, знаете, как может быть, когда неприятность, удача и победа, это может быть не было бы счастья, да, несчастье помогло. То есть вы эту победу получаете через какую-то проблему. То есть если бы не было этой проблемы, не было бы успеха. Вот иногда еще так может проигрываться. Вот такая информация, скорпиончики. Перехожу дальше. К стрельцам я перехожу. Будем смотреть, что у стрельцов. Так, стрельцы. 5 октября.
Среда. События для стрельцов. Покажите мне. Дорога у вас может быть в среду. Куда-то можете ехать. Или собираться в поездку. Хорошие новости получите. Могут быть траты, мешочек с деньгами. Свидание. Дорога на свидание. Ну, или на какую-то приятную встречу, может быть, если не свидание. Значит, смотрите, получается 4 события. Первое показывает, у вас будет поездка, у вас может быть приятная встреча, свидание. Очень хорошие новости получите, будете счастливы, да, то есть, ну, какие-то радостные новости. И событие, связанное с деньгами. То есть получаете, тратите, переводите, снимаете, то есть что-то будете делать с деньгами по этому событию. Так что вот такой вот замечательный день получается 5 октября. Да? То есть все события очень-очень хорошие. Благодарю за внимание и перехожу я дальше к козерожкам. Так, козероги, смотрим, что у вас. Пятое октября. Среда. Так. Среда. События дня для козерогов. Мешок с деньгами. Какое-то событие, связанное с финансами. Время. Нужно следить за временем. Можете куда-то опаздывать. Может будильник не прозвенеть. Деловая встреча. Видите, у вас встреча на определенное время с кем-то, скорее всего, в среду. И будильник показывает, что да, вот будут какие-то проблемы. Получение информации. То есть обычно это смс-ка, это там письмо на электронную почту приходит. Возможно, смс-ка, связанная с деньгами. Да, о поступлении денег. Хорошие новости. Шарики. Кровать нельзя. Любовь, 2 сердца. Вечером будет еще у вас тут любовь. Победа. Флаг. Дерево нельзя, потому что эта карта уже зафиксирована. Исполнение желания. Прекрасное событие. Очень редко выпадает цветочек.
Здесь нет совпадений. Получается, смотрите, в этот день у вас будет какая-то встреча на определенное время, да, и лучше вот пораньше вам выехать, потому что, да, вот могут быть какие-то сложности. Дальше приходит информация, новость по поводу финансов в этот день, исполняется ваше желание, у вас, вы получаете какие-то очень хорошие новости, позитивные, все хорошо в личной жизни, любовь, и еще и какая-то победа. Но эта победа, скорее всего, связана с работой, с делами. То есть часто флаг показывает именно больше вот, ну, социум, да, социум. Победу над кем-то, над чем-то. Так что, смотрите, просто вот шикарный расклад. Единственное предупреждение для вас – это время. Да, то есть с утра могут... Да, вот видите, у меня камешек убегает. Показывает, я спешу, тороплюсь. И я когда еще мешала, у меня тоже карты перекручиваются. Когда перекручиваются, часто показывает спешку, суету, да, то есть мы суетимся. Поэтому вот единственное предостережение – это с утра вам как-то рассчитать время свое правильно. Благодарю вас за внимание и перехожу я дальше к водолеям. Водолеи. Пятое октября. Среда. События для водолеев. Покажите мне. У вас выпадает чемоданчик, показывает, что вы можете с кем-то расставаться в этот день. Да, такое временное расставание. Кого-то провожаете, встречаете, сами куда-то уезжаете с чемоданом. Змея. Ну, это обычно неприятный какой-то человек, да, на вашем пути встречается, да, у которого такой ядовитый злой язык, что-то может обидное, оскорбительное сказать. Ну, и иногда еще, да, вот я постоянно об этом говорю, что может и просто показывать человека из вашего окружения, например, по году рождения змея, связан с медициной, похож внешне, да, такой вот очень высокий, худенький может быть. То есть тут не обязательно. Скользкое дело, а может быть и обязательно. Может быть действительно человек, который несет для вас какую-то опасность. Скользкое дело – это махинации, понимаете, когда вас втягивают в какие-то непонятные схемы. То есть мне показывает, да, что встречается человек, да, опасный для вас, который вас пытается куда-то втянуть. Так, дальше еще цыпленок выпадает. Цыпленок – это дети, семья. Возможно, вы будете проводить время с семьей в этот день. Новости нельзя. Приглашение. Получаете приглашение. Так, сейчас, секундочку, я зарядку включу. Смотрим дальше, что у нас здесь. Нет, нет, нет и нет совпадений. Получается 5 событий. Первое событие – это с кем-то разлука, расставание может быть. Но часто это временное расставание, то есть это не навсегда. Дальше встреча. Да, встреча на вашем пути какой-то змеи, скользкое дело, махинации, схемы, поэтому быть максимально осторожными, да, то есть перепроверять, любые предложения перепроверять 10 раз, да, потому что здесь вот будут что-то такое заманчивое предлагать, да, вот от чего очень тяжело отказаться, но карта говорит, что это какая-то вот, да, какое-то жульничество. И еще показывает, что у вас будет приглашение, возможно, от детей или от членов семьи, то есть куда-то вот вы вместе можете пойти, поехать, то есть как-то провести время в этот день. Так что
Водолей, вот такое у вас выпала, вот такая информация. Единственное, это будьте осторожны с рыбой, с вот этой. Чтобы вас никуда не втянули, ни в какую, да, ни в какие сети вы не попали, так сказать. Благодарю за внимание и перехожу я дальше к рыбкам. Рыбки. Пятое октября, суббота, ой, суббота, господи, 5 октября, среда. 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 Для рыбок покажите мне информацию. Так, 5 октября, среда, рыбки. Неприятность может произойти. Причем, знаете, какое у меня впечатление? Я когда, ну, если кто-то смотрит с этого момента, да, вы не смотрите, как я мешаю. Я когда мешала, у меня случайно вырвалось слово «суббота» вместо «среды». Возможно, неприятность будет связана с тем, что вы можете перепутать даты, дни, время, да, вот, ну, не случайно у меня это вырвалось. Обычно это вот бывает не случайно, поэтому, возможно, как-то вот неприятность будет связана с тем, что вы что-то перепутаете по дням. Змея. Ну, змея — это всегда какой-то неприятный человек, которого мы встречаем. Может быть, кстати, человек, связанный с медициной. Колебания, сомнения, выбор, не знаю, да, делать, не делать, идти, не идти. Опять же, это может быть связано с неприятностью, потому что рядом выпали. Удача, подкова. Удача повернется к вам, да, лицом, но это уже будет, видите, больше как бы во второй половине дня. Обман, да, то есть благодаря удаче маски будут сорваны, то есть, возможно, не получится вас обмануть. Слезы. Конфликт. Причем конфликт серьезный, мечи, да, то есть это когда вот прям острый конфликт. Встреча деловая. Скорее всего, это конфликт произойдет на какой-то встрече. У вас будет встреча, и на ней, да, вот этот конфликт, ну, слезы просто показывают, понятно, что вы там не рыдать будете, но просто будут какие-то негативные эмоции. Слезы могут показывать. Угу. Еще и рыба, представляете? То есть вот этот обман, маска, будет на встрече, на вот этой деловой. Вас попытаются обмануть, махинация какая-то. Скользкое дело. Так, значит, смотрите, что получается по очереди. С утра может быть какая-то неприятность, связанная с выбором. Дальше встречаете какого-то опасного человека, да, змея, который вас попытается обмануть, да, то есть втянуть вас в какую-то схему, поэтому будьте осторожны. Обман, жульничество, все это происходит на встрече, но я вот так понимаю, что вы это вычислите, да, что это будет, и вы с этим человеком, скорее всего, будете ругаться, конфликт, да, показывают конфликт и слезы. Так что, рыбки, день, как видите, да, то есть выпали, основная масса, да, все события выпали плохие. Неприятность, обман, какие-то махинации, конфликт, слезы, ну вот. Я вас, по крайней мере, да, как бы предупредила. Возможно, вы будете немножко осторожнее и, ну, постарайтесь избежать этой ситуации. То есть вас уже не обманут. Да, будет неприятно, будет как бы эмоции позитивные, конечно, не вызовет эта ситуация, но хотя бы вы уже сможете избежать этого
этой ловушки, потому что здесь именно рыба показывает ловушку, когда нас заманивают в какую-то, да, сеть. Кто-то вас, как рыбку, пытается поймать, да, на крючок, поэтому будьте осторожны в среду. Благодарю вас за внимание. Причем маска, да, то есть человек прикидывается хорошим, да, одевает маску, и рыба о том же самом говорит. Да, то есть когда вот прикидываются, а на самом деле там, да, люди ничего хорошего для вас не хотят. Так что будьте осторожны. Надеюсь, да, вот благодаря удаче, Подкова, вы вот выкрутитесь из этой ситуации. Удача вас вытянет, да, из чужой сети, да, или снимет с чужой удочки. Благодарю за внимание и жду вас на своих новых видео.